Якщо у вас виникла необхідність вимірювання артеріального тиску в домашніх умовах, тоді варто подумати про те, аби придбати тонометр. Сучасний ринок пропонує велику кількість марок і моделей. Що ж обрати? Ведущий мировой производитель профессиональной электронной медицинской техники японская компания A&D предлагает вам широкий выбор электронных тонометров с самым разнообразными дополнительными диагностическими функциями. Первая особенность тонометров A&D высший класс точности подтвержденный международными клиничными исследованием. Обратите внимание на коробках тонометров A&D вы найдете вот такой значок и вот такие надписи: клиникали, валидитет или высшей класс точности подтвержден клиническими испытаниями. А другая особенность – вымеривание тыску при аритмиях. Абсолютно все тонометры ЭНД справляются с несколькими десятками аритмий. А тонометры серии Medical, на коробках которых вы видите вот такое красное сердечко, выведут индикатор аритмии на экран. Кроме того, тонометры ЭНД серии Medical снабжены автоматической шкалой быстрой диагностики по классификации ВОЗ, автоматическим расчетом среднего давления. А Головные правила вымеривания тиску. Уясните себе, наше давление, величина переменная, в течение дня оно меняется в самых широких пределах и зависит от любой физической и психоэмоциональной нагрузки. Поэтому перед началом измерения вы должны спокойно посидеть 7-10 минут в кресле. За это время ваше давление опустится на 10-15%. Второе. Одевайте манжету правильно и всегда одинаково. Манжета должна быть расположена на уровне сердца и равномерно притянута по всей поверхности руки. Равномерно притянутая манжета всегда застегнется чуть наискосок. И третье. Правильно сидите во время измерения. Спина должна иметь опору, ноги не перекрещены, рука спокойно лежит на столе и на подлокотнике кресла. Не разговаривайте во время измерения. Ну, а все, осталось натиснуть кнопку «Старт». у вас виникли запитання, звертайтесь за телефоном безкоштовної гарячої лінії A&D, який ви бачите на екрані. Та будьте здорові!